Тень практически изначально демонстрируется сильнейшим в мире. Однако в этом видео мы расскажем о всем его восхождении, включая все вырезанные сцены. От того, как он обретал товарищей, сражался с драконами, до того момента, как его намереваются сделать богом. Все мы знаем, что дабы обрести силы, Сид в прошлой жизни обучался всему, что только можно, оттачивая свои навыки на бандитах. Однако, он видел ограничения в своих способностях и в конце концов, разбив себе голову об дерево, подумал, что у него появилась магия. Но то был лишь свет машины, которая следом его сбила. После его смерти на Земле начали появляться магические монстры, которые в итоге сократили человечество к 1/100. Акана Нишина стала первым черным рыцарем, который способен сражаться с монстрами иного мира. Сида реинкарнировала в мире, где в 5 раз течет время быстрее, чем на Земле. И изначально не существовало магии, но в результате столкновения с царством демонов и она у них появилась, что привело к вымиранию драконов. Будучи сыном благородной семьи Кагина, который на протяжении многих поколений воспитывала темных рыцарей, Сид тайно обучался магии, фехтованию и боевым искусствам, сохраняя при этом имидж скромного сына и слабака по сравнению со своей старшей сестрой Клэр. Дабы натренировать Сида, Клэр с ним направилась в лес расправляться с бандитами. Однако, когда они напали на них, перед тем, как вырубиться от удара, она частично увидела, как ее брат злобно ухмыляется. Сиду тогда было всего лишь 6 лет, и она восприняла это как галлюцинацию. Но на самом деле, тогда он, использовав технику Overdrive, которая чрезвычайно расширяет его общие возможности, такие как магические и физические способности, победил одного из самых страшных преступников страны, а также его приспешников, опытных фехтовальщиков. Когда наставала ночь, Сид на постоянной основе охотился на бандитов, чтобы улучшить свои навыки и собрать деньги, постоянно улучшая свою маскировку, от обычной одежды и маски до костюма из слизи. В своем раннем образе, как убийца бандитов, он спас юную Роуз от группы похитителей и Юкима от пылкого Гитана, ослепив его и убив всех его подчиненных. В возрасте 10 лет Сид выследил очередную группу бандитов, экспериментируя со своим недавно разработанным костюмом из слизи и мечом. После этого он обнаружил среди своей добычи гниющего человека, страдающего одержимостью демонами. Почувствовав изобилие магической силы в этом теле, он начал использовать его как объект исследования для дальнейшего развития своих магических навыков. Как мы знаем, в итоге спустя месяц он излечил тело и увидел эльфийку, который рассказал об организации, что сделала с ней это, культе, что стремится воскресить Диаблоса. Не подозревая, что это правда, он в итоге создал организацию, которая с ними борется, Сад Теней. После этого Сид взял себе псевдоним Тень и в течение следующих нескольких лет укрывал и обучал Альфу магии, рукопашному бою и фехтованию, набирая заодно в Сад Теней таких же потомков героев, как Альфа, даря им силу. Бету, как одержимую демоном, Тень спас, когда ее преследовали родители и остальные, дабы убить. Она знала до этого Альфу, ведь они жили в одной деревне эльфов. Но тем не менее, она сначала была напугана Тенью, и лишь постепенно начала принимать его и заботиться о нем, тренируясь под его опекой. Таким образом, весь Сад Теней является его силой и гаремом, ибо, получив магическую силу Сида, они определенным образом превращаются с ним в одно целое. По мере того, как они развиваются, она тоже растет, но в зависимости от того, как они с ней обращаются и практикуют. Гамму, третьего члена Сада Теней, Тень практически точно так же спас. Она считает, что его сила является самой жизнью. После нескольких попыток улучшить свои навыки боевых искусств, Гамма понимает, что не подходит для боя, и встревожена тем, что она не такой компетентный боец, как ее собратья Тени. Так продолжалось до тех пор, пока Сид не показал ей другой путь. Прослушав теневую мудрость Сида, от экономики до инженерного дела, она решила посвятить себя их изучению, создав в будущем компанию Мицугоши. Дельту Тень спас как брошенного щеня. Изначально она имела имя Сара и с самого рождения не доедала, что заставило ее в 3 года пойти на охоту и в итоге убить в разы ее больше кабана. К тому времени, когда ей исполнилось 12 лет, она была признана самой сильной после отца, главы племени. Однако, когда у нее начались симптомы одержимости, отец намеревался ее убить, что заставило ее сбежать и в итоге встретить Тень и Альфу, которых она сочла как новых лидеров ее стаи. Эпсилон Тень встретил и излечил от одержимости, когда она ползла по горной тропе, направляясь как можно дальше от преследователей, людей, которым она ранее всецело доверяла, но которые предали ее. Узнав, что она одержима, с новыми силами она стремилась отомстить, но услышав о выборе своего спасителя,
решила присоединиться к саду теней. Эпсилон была из дворянской семьи, где ее все хвалили. Но увидев силу других членов сада теней, она была встревожена тем, насколько она слаба по сравнению с ними. Но несмотря на это, она решила двигаться вперед из-за любви к своему хозяину, который стал для нее смыслом жизни после того, как ее предала семья. Позже, решив улучшить свою внешность, которая бы ему понравилась, она спала лишь 3 часа в сутки с помощью техники Сида, дабы остальные часы могла продуктивно потратить на осмотр и улучшение пропорций своего тела. 5-го участника сада теней, Зету, ранее известную как Лилим, тень спас, когда ее везли в культ Диаблоса. Ее мать, отца, брата и стаю убил будущий 9-й член круга Диаблоса, Ветас. О всех членах круга мы рассказываем в отдельном ролике. Когда Лилим обнаружила симптомы одержимости, она намеревалась покончить с собой, так как была об этом очень осведомлена через книги, которых она прочла дюжину, будучи умной девочкой. Но ее отец заверил ее, что в королевстве Мидгард существует человек, способный излечить одержимость. Он пожертвовал собой, чтобы она с матерью и братом могли сбежать в Мидгард. Разделившись с мамой, Лилим, добравшись в место назначения, встретила Петаса с головами ее родных. Он сказал, что убил каждого из ее расы, после чего убил на ее глазах родного брата и взял ее в плен. Проснувшись связанной в повозке, она умоляла кого-нибудь спасти ее и дать силу. Соответственно, на ее зов пришел тень. Для ее спасения он применил свой фирменный прием, который был завершен только на 60% и все еще требовал улучшений. Хотя, по словам Дельты, даже в этом возрасте он мог уничтожить весь Мидгард. 6-м членом сада теней стала эльфийка, ныне известная как это. Как и в случае с остальными, она, по-видимому, в какой-то момент заразилась одержимостью демонами, и ее спас тень, подарив ей силу. В итоге, во время обучения Альфы, тень набрал в сад тени еще 6 членов, которые также пострадали от одержимости демонами. Бета, Гамма, Дельта, Эпсилон, Зета и Эта. Подобно Альфе, Сид вылечил их, прежде чем принять, и дал им такое же обучение, а также знания из своей предыдущей жизни. Подробно об их росте мы расскажем в ролике об организации Сад Теней. В возрасте 12 лет Сид заметил, что у его сестры Клэр такие же симптомы одержимого, и вылечил ее, хотя она и не подозревала об этом. Благодаря магическим и биологическим экспериментам, которые Сид проводил со своим телом, ему удалось заставить свою магию сверхъестественно расти пропорционально его прожитой жизни. С помощью магии Сид способен видеть и воспринимать все, что происходит вокруг него, таким образом, что время вокруг него останавливается. Эту способность можно воспринимать как за частичную остановку времени, и он ей обладал всего в 13 лет. В то время как мы все знаем, Сид спас свою сестру от культа Диаблоса, с членом которого он случайно столкнулся и победил. Спустя время после того, как 7 теней покинули Сида, дабы расширять организацию, Лямбда сообщила ему, что все они, кроме этой, направляются в лес бездны, чтобы найти новую штаб-квартиру. Заинтригованный, Сид последовал за ними. Победил и спас от нападавшего туманного дракона, жившего с момента, как появилась магия. Тень не мог оставаться долго, так как ему нужно было вернуться домой на комендантский час, и он оставил Альфу ответственным за переговоры с драконом. Он понятия не имел, что предоставил саду теней доступ к легендарному затерянному городу Александрии, сделав его своей новой штаб-квартирой, но был доволен тем, что продолжил отыгрывать с ними ролевую игру. В возрасте 14 лет Сид, прогуливаясь, наткнулся на казнь церковью одержимой девушки, Виктории. До появления симптома одержимости она была сама святой церкви, милой девушкой с теплым характером, притом являясь лидером темплиеров, которые убивают еретиков и одержимых. Однажды, при исполнении своих обязанностей, она встретила сад теней, и в сражении с ними Адзет услышала о всем зле церкви. Тем не менее, она не верила до того момента, когда она сама не стала одержимой и преданной церковью. Будучи приговоренной к смерти, она перетерпела сильные и радикальные изменения в своей личности
потеряв практически все, как свою веру, доброту, убеждения и так далее. В день казни Виктория, уже потерявшую всякую надежду на спасение, спасает тень и дает силу сражаться, исцеляя от демонической одержимости. В итоге Виктория была завербована в сад теней и убедилась в том, что говорила Зета. Она стала полностью противоположностью своей старой личности. Но тем не менее при тени она имеет добрую, мягкую натуру. К 15 годам Сид овладел полностью техникой атомного взрыва, продемонстрировав ее. Как нам всем известно, когда похитили принцессу Алексию. К слову, изначально эта техника называлась иначе. Яд и поддон. Северокорейская межконтинентальная баллистическая ракета. Но автор по политическим причинам вскоре изменил название атаки на атомная бомба. Согласно предположениям Сида, он может поднять, так же как это, 100 тонн, благодаря его постоянной практике поддержания формы. На турнире школы Сид превосходно показывает 15 из 48 различных навыков высшего искусства – мопфу. К сожалению, битву насильно прекратили, и он не смог показать еще 33 техники этого искусства. Однако, когда на Мидгарскую академию напали террористы, члены культа Диаблоса, он показал себя во всей красе, пожертвовал собой и остановил сердце аж на 10 минут, притворившись мертвым. Оказывается, нападение устроил лютеранин Барнетт, в прошлом победитель фестиваля Фуджи и 12-й член круга культа Диаблоса. Вся его былая сила исчезла из-за болезни, излечить которую можно с помощью артефакта, ради которого он убил мать Шерри. В конце концов, дабы снова быть на вершине, он осуществил нападение на Мидгарскую академию под прикрытием сада теней. Он подстроил все так, чтобы они казались виновными, но несмотря на это, тень побеждает его, заявляя, что такой пустяк ничего не изменит. Они будут идти по своему пути, даже если против них окажется целый мир. По приглашению Альфы посетить святую землю Линдвурма, Сид вместе с Роуз отправился туда. Без ведома Сида, Роуз записала его в божественном испытании, и когда его вызвали на нем, он появляется в образе тени, заявляя, что в святилище спрятаны артефакты. Он призывает Аврору, ведьму бедствий, часть демона Диаблоса. В сражении с ней он демонстрирует усиление своих чувств, замечая на Авроре оковы, что никто не увидел из наблюдающих персон. Будучи расстроенным цепям, он побеждает ее, но тем не менее, проникнув в святилище, освобождает ее от оков. Она убеждает его двигаться в центр святилища, где нельзя использовать магию. Зная это, тень заранее накопил ее достаточно, чтобы она не рассеялась, и с помощью этого одолел легендарного героя Оливье. Но столкнувшись с несколькими марионетками-клонами Оливье, вызванными по приказу Нельсона, Сид использует новую вариацию атомного удара, представляющую собой эзотерическую технику, предназначенную для уничтожения всего на небольшом расстоянии во всех направлениях с такой же разрушительной силой. В итоге уничтожая сотни копий легендарного героя Оливье, 11-го в круге Диаблоса, а также прикованную дверь и все остальное. Попрощавшись с Авророй, которая просила его убить ее в реальности, Сид на обратном пути в Мидгард встретил Зету и Эту, которые сражались против Черного Дракона, правителя 12-го царства, который был запечатан на одной из старых заброшенных баз культа Диаблоса, недалеко от академического города Лаугус. Пока его по ошибке не разбудило это, с помощью фирменной техники Владыка Теней убивает его. Дабы исполнить мечту, отыграть персонажа, который в ожидании всем побеждает, Сид в образе Фониуса Персона берет участие в турнире Фуджи и в конечном итоге без использования магии получает победу в турнире. Вследствие, раскрывая свою личность и вступая в бой с Айрис Мидгард и Беатрис, в сражении он демонстрирует, что может практически мгновенно переместиться в любое место в радиусе его досягаемости менее чем за 1 секунду, как если бы он телепортировался, используя в небольшом количестве магическую силу. В итоге битва закончилась тем, что противники валялись у его ногах и чуть ли от удара, вызывающий давление, не сдохли. Тень намеревался использовать свой фирменный прием, но вместо этого просто ушел, продемонстрировав, что может менять погоду. Будучи в городе беззакония, Тень, дабы убить всего за несколько секунд вампиров, без особых усилий высвободил мощную магию угольно-черного всенаправленного вихря с помощью своего меча слизи, считая, что деньги Муцугоши – это не его деньги. Тень направился в Красную башню, где должны быть сокровища. Такое стремление к деньгам обусловливается тем, что он хотел на тот момент прожить и обеспечить себя на 300 лет. Столкнувшись с королевой вампиров, он демонстрирует скорость молнии. Но когда ему игра надоедает, он для прекращения безудержного контроля Элизабет использует новую технику, исцеляющую людей в большом радиусе. Узнав о том, что компания Мицугаши грозит опасность от союза торговцев, он, как Джон Смит, делает обвал рынка.
В его новом облике он стал способен создавать и использовать стальные проволоки и магические нити, которыми он может управлять пальцами, как если бы он был кукловодом. И ему подвластно использовать их как смертоносное оружие, создавая паутину нитей, которая может прорезать его противников и даже контролировать их. Будучи в королевстве Роуз, Барри девушки, что он спас от вампиров в городе Безумия, он, увидев, что стражники требуют сверхналоги, убивает их за углом, вырывая им сердце за секунды, тем же демонстрируя, что он может использовать магию очень минимальным и скрытным способом. Вы обновили, чтобы убить именованного ребенка Максимилиана и доказать ему, что качество магии важнее количества. Тень в воздухе из сформированных слизью крыльев делает дождь, образующий большой кратер. После предотвращения свадьбы Роуз с Факином извратом выходит из тени виновник всего этого – Мордред, 9-й за круглым столом культа Диаблоса. Он призывает короля демонов 4-го измерения, Рагнарёка. Во время битвы с ним Тень демонстрирует улучшенную атаку нитями, по форме напоминающую своего рода клетку, которая в итоге разрезает короля демонов. Удивленный этому, Мордред поглощает остатки Рагнарёка, становясь первым в истории, у кого 2 крови верховных демонов. Чтобы убить единого Мордреда, Тень сфокусировав всю разрушительную магическую силу на мече, вместо нанесения урона по площади, выпускает мощный магический взрыв, называемый фокусированный атомный взрыв, разорвавший на части все тело Мордреда. Но тем не менее, Черная Роза, портал, через который был призван Рагнарёк, не исчез, и прыгнув в него, Тень возвращается в собственный мир, где прошло лишь 3 года после того, как он умер, пока в миг, где он реинкарнировал, прошло более 15 лет. Помимо него, переместилась и Бета. Вместе они перебили кучу магических монстров, пока их, как обессиленных людей, не находят и забирают в убежище Черные Рыцари. Как ни иное, люди, овладевшие магией после разрушения мира магическими зверями. Сид прикидывается, что у него амнезия, но Нишиная видит в нем Минору, что на самом деле так и есть. Когда город заполнился кучами магическими зверями, появляется Тень, сказав, что ветер рыдает, он одним вихрем, что ранее резал зомби, убивает всех магических зверей. Во втором появлении он, сконцентрировав на кончике меча всю магию, создает атомный меч и наносит атаку по всем магическим зверям, рассекая ночь, разрывая монстров пополам, пока разрез не превращается в голубовато-фиолетовое после свечения, освещая все, через что прорезался меч. Вернувшись в убежище, оказывается, что Нишиная была первым Черным Рыцарем, подающим надежды на будущее, но убившая множество людей, выйдя с ума, когда ей влили много крови магических зверей, с помощью которой ее и наделили силой. Но она это забыла. Пока ей снова не похитили и влили ту кровь, не контролируя силу, она начала сражение с Тенью, используя черные цепи, что разрубили Рагнарёка. Он не дает Нишиной шевелиться и, подняв клинок, говорит, чтобы больше не давала себя похищать. Услышав эти слова, она успокаивается и теряет сознание, проснувшись в другом мире, куда ее переместила Бета. Она, наконец, узнает Сида в его образах. По прибытию в мир, где его знают как Сид, он обнаруживает, что его сестра пропала. Но он это воспринимает за то, что у нее синдром восьмиклассника, считая, что сам его перерос, и что ей тоже его нужно пройти. Однако, несмотря на то, что он понимает, что это такое, он все еще страдает этим. Из-за исполнения его второстепенного персонажа, никто до сих пор не знает, что Сид перенес это до и после своего перерождения. В то время как Сид был в родном мире, Роуз захватила королевство Ариана. Сад Теней намеревается с помощью него показать истинное лицо церкви. Конфликт между королевством Ариана и церковью – это война между Садом Теней и последователями демона Диаблоса. Однако, Зета и некоторые из Сада Теней намереваются воскресить Диаблоса самостоятельно, дабы наделить владыку Теней бессмертием и сделать его богом. Как Сид сказал принцессе Айрис, он бы погубил целый мир, чтобы обрести бессмертие, но та и не подозревала, что с ней говорил Тень. Вернувшись к обычной жизни, размышляя о крутых фразах на крыше школы, Сид замечает туман, который девает на всех учеников магические ошейники. Они взорвут голову, если в их пользователе закончится мана. Естественно, на Сиде это не сработало. Отрегулировав ману, как у мертвого студента Сузуки, с помощью слезевой техники грима и возможностям слезевой формовки, он взял его образ, дабы провести расследование, как непримечательный студент, чья гениальность в ходе открывается всем ученикам. В маскировке Сузуки Хоуп Сид имеет те же инициалы, что и Шерлок Холмс, из-за его выдающегося интеллекта, удивительных аналитических способностей и дедуктивного мастерства. Добравшись до виновника происшествия, 5-го за круглым столом культа Диаблоса, сильнейшего фехтовальщика в истории,
Фенрира. Он начинает сражаться с ним одной ручкой. В ходе боя, когда на Кристину была направлена атака, он, пожертвовав собой как Сузуки, раскрывает себя как тень и начинает новое сражение между ним и Фенриром. Несмотря на то, что тень не видел противника атаки, он заранее отходил от них. На это мастерство Фенрир отвечает ему ультой. Цикада, кровоклыки, суть которой заключается в послеобразах. 9 мечей пробили тело тени. Во всяком случае, так казалось, ибо через миг из тумана вышел тень и его послеобразы. Они затанцевали в тумане, словно драконы, гораздо усилив технику противника, сказав цикада, атомное четвертование. 9 драконов сожрали Фенрира. На слова Фенрира о том, что ему удалось перед смертью увидеть вершину фехтования, Тень ответил, что нет никаких вершин. Когда человек верит, будто достиг некоего предела, дальше он не совершенствуется. Дабы очистить Мидгард от коррупционных дворян, 13 ночных клинков, Сид перевоплощается в Джека-потрошителя и начинает терроризировать королевскую столицу, искореняя зло еще большим злом. В этом образе Сид использует как оружие карты, покрытые маной, как до этого он использовал нити и ручки. Ему было подвластно взрывать головы одним щелчком и победить тысячи высококлассных бойцов из города беззакония. Когда против него выставили девочку, над которой экспериментировали в первом сезоне, но в 10 раз сильнее, он вместо того, чтобы убить ее, убил оставшихся ночных клинков, а после излечил девушку, как 7 теней, истории и силы которых мы рассказываем в отдельном ролике. В конечном итоге тень станет богом, который будет управлять миром из тени. Возможно, сама реальность подстраивается для него, как мы видим из первых серий аниме. Если хочешь знать больше об аниме «Восхождение в тени», то подпишись на канал и не прощаемся.